Добрый вечер. Кто-то говорит о нем как о баловне судьбы, а кто-то считает, что это человек, прошедший путь, ну, как говорят, сквозь тернии к звездам. Но главное, наверное, не в этом. Главное в том, что его полотна ценят во всех уголках планеты. Сегодня наш с вами гость – художник Никос Сафронов. Добрый вечер, Никос. Добрый вечер. Скажите, любите смотреть на огонь? Какие-то мысли вызывают? Вы знаете, огонь единственное, что успокаивает, но если смотреть только на огонь без воды, то это тяжело. Я вот сейчас работаю много на Востоке, в том числе и в Японии, и они очень любят воду. Ну и когда вода сочетается с огнем, им кажется, это еще больше, так сказать, интереснее работы. Поэтому я много пишу сейчас воды, но у меня есть 3 камина в квартире моей. Один такой, ну скажем, в хай-тековском, даже там 2 сразу камина. Камин такой из красивого сделан меди. А второй камин газовый, третий, конечно, готический, вот, немножко более древний, у меня 16 век. Племянник Франциска I владел когда-то этим камином. Я его купил на распродаже в Париже. И он работает, вы знаете, когда включаешь, вот зажигаешь камин, беседа идет более спокойно, он как-то умиротворяет. Казалось, огонь должен пугать, но тем не менее, я знаю, что даже когда охотники разжигают костер, то животные собираются, так сказать, чувствуют запах какого-то такого вот, может готовиться к пожарам лесным, не знаю, но чувствует запах какого-то присутствия цивилизации, что ли, не знаю. Но вот я знаю, что иногда животные находятся рядом, но не подходят близко. Поэтому огонь привлекает, наверное, всех, особенно жуков-короедов. Ну, я вот вам признаюсь, что я в свое время задумал программу «У камина» именно потому, вот о чем вы сейчас говорили. Он располагает такой непринужденной беседе. Ну, вообще любая атмосфера, вот когда портит тебе кто-то настроение, уже как-то общение и с другими происходит очень напряженно. Вот. У меня деталей очень много. Вот там встал, не почистил зубы, внутреннее ощущение, хотя вроде никто и не видит, не чувствует этого, но там не помыл голову, например, ты чувствуешь какой-то там… Что-то не то. И ты все время фиксируешь вот зал 1000 человек, и тебя все обожают, боготворят, вот просто, а один тебя не любит. И ты почему-то начинаешь работать на него. Ты начинаешь ему объяснять, что он не прав, что он… А 1000 не понимает, о чем он… А оказывается, наоборот, надо, говорят психологи, что нужно выбрать одного из 1000, который тебя любит, и вот ему и говорить, а остальных на остальных… Я теряюсь, честно говоря. Вот у меня такая чувственная как бы восприятие мира, сенсуальное, и меня очень легко ввести в какой-то вот стресс, если я не чувствую расположения. Вы знаете, я вот, бывает, что на выставках на каких-то много людей приходит, но кто-то тебя недолюбливает, художник ходит такой вот подозрительный. Вы его сразу видите. Он проявляет себя, например, на пресс-конференции в каком-то городе оказался один из «Синих носов», такая группа «Арт-война», «Синие носы», которые там провокационные делают акции, там поджигают какие-то там машины, вот. И он начал со мной эпатировать. С одной стороны, у него, знаете, как вот бывает у животных, вот в Маугли вот такой, а можно я тоже посмотрю? Но с другой стороны, у других агрессивных, знаешь, что за ним тигр. И вот у него какая-то есть вроде как он модный, популярный, с другой стороны, он понимает, что я все-таки мэтр по сравнению с ними, что я художник, а они такие авантюристы, провокационные. Но все равно вопросы такие колючие и злые. С одной стороны, он говорит, ну нет, я не отрицаю, что вы, но с другой стороны, нас вот знают в Америке, и Малевичи, а вас вот там не слышали, там в какой-то город. Ну, во-первых, Пусси Райт тоже знает, понимаете, но это не значит, что это хорошо, понимаете. И человек, который бегает голым и кричит, что он Господь,
это тоже не значит, понимаете. Вот я сейчас на выставке пришел, человек сказал: вы не хотите нарисовать Бога? Я говорю: в каком смысле? Говорит: я Бог. А какая-то женщина говорит: пустите меня до Никоса, пустите, там людей, наверное, 800 тысяч человек, я его женщина, мне он во сне все время снится, как муж мой. Но это странные люди, ну, скажем, почти безобидные. Родился Никос Сафронов 8 апреля 1956 года в Ульяновске. 1973 год. Поступил в Ростовское художественное училище. 1978 год. Первая персональная выставка Никоса Сафронова в Поневежесе. 1978-1982 годы. Учится в Государственном художественном институте Литовской ССР. Позже окончил Московский государственный академический художественный институт имени Сурикова по классу живописи. 1983 год. Участие Никоса Сафронова в международной европейской выставке в городе Рим. У меня была история, когда мне присылали какие-то картинки, а я такой, ну, человек мягкий, никогда не позволяю себе роскошь там ругать, вы там такой-сякой, в исключительных случаях. И она присылала какие-то детские, ну, наивные, конечно, такие примитивные рисунки. Но я, как человек вежливый, говорю: да, спасибо, молодец, вот работайте дальше, светом, результаты начальные хорошие. Проходит какое-то время, ко мне приходит телевидение и говорит: вы знаете, вот эта женщина с этой вот живописью, отвратительной живопись, говорит, что вы ее учитель, что вы ее, так сказать, благословили на рисование. Я говорю: да, ну что, это приятно, но в чем дело-то? Вот. Но вы знаете, вот вы можете сказать об этих картинах что-то? Я говорю: ну, работа как работа, там, ну, в общем, детские, совершенно наивные, примитивные. Но я говорю: ну, я скажу так более-менее нормально. Но мы вам не хотим все говорить. Ну, в общем, такая Мария Дэвис, которая назвала себя Христом когда-то там. И я вспоминаю в метро, в каких-то лифтах, подъездах. Масса портретов было. Ее Христос, да, такая, там, обманула там Сомали, ее группа, ее помощников, как, людей, там, они продали недвижимость и так далее. Ну, больная, сумасшедшая. Я говорю: ах, это так. Во-первых, я и не ее учить. И я никуда. Ну, я по полочкам разнес все ее, как бы, цветовые способности, что человек не здоров психически, что вот дерганые мазки, что краски путанные совершенно, так никогда художник не позволит себе. Это не по наитию, не по какому. Просто человек вот, ну так вот, от лукавого. Вот есть девушка сегодня, мама подходила вчера, подарили ее картину, она слепая рисует. И вот четко графический рисунок бабочек двух, и, конечно, цвета размазанные сверху, такое как бы под этим слоем видно, что есть бабочки, но цвета сверху такие прозрачные, размазанные, тоже бестолково, как бы не соблюдая форму, но чувствует, что человек старается, и в этом что-то есть, какая-то творческая жилка. А есть люди, просто говорят, что они рисуют, или художники. И я, вы знаете, иногда замечаю, чем художник слабее, чем он самоувереннее. Ко мне вот приходит уже 3-й раз на выставку какой-то художник, он ездит за мной, из Канады приезжает, ну, скажем, художник, и приводит мне мои портреты. Берет фотографию, делает какие-то отвратительные, в общем, не отвратительные, не буду оскорблять его, но такие неудачные, глупые, неправильные. Фотография же художник вообще, даже если он использует какой-то материал, он должен все-таки собирательно делать образ. А когда я работаю, понимаете, вот усталость, там, какие-то подбородок, там, какие-то там сокращаю, чего-то убираю, какие-то морщины оставляю, бородавку срезаю, там родинку оставляю и так далее, и ты делаешь образ. И человек таким есть, он, может быть, не сегодня, вчера был, или завтра будет. А так как портрет — это вечная история, а человек берет тупо, и ему кажется, наоборот, если меньше глаза или больше лицо, то это кажется красивее. И выглядишь ты, в общем-то, неудобоваримым. Вот в связи с этим, Никос, у Микеланджело есть замечательная фраза, я думаю, вы ее, конечно же, знаете: художником может быть не тот, кто может быть художником, а тот, кто им не может не быть. Да? Вот ваша судьба, профессиональная судьба, могла сложиться
иначе? Или как-то было все изначально предопределено для вас? Я вам Я скажу другую помню, ведь фразу. у вас вначале была мореходка. Я скажу вам другую фразу, которая тоже из истории. Что такое гений? Гений – это талантливый человек, наделенный упорством человека, который его лишен. То есть гений по-настоящему, так сказать, мазнул 2 раза и гуляет, отдыхает. А бездарный там что-то кропит, раз картину одну продал, там посмотришь, через 10 лет и вторую там книгу или картину. А талантливый человек, наделенный упорством вот этого человека, который не обладает этим талантом, он и есть гений. Поэтому любой человек талантлив. Все люди рождаются, дети, гениальными, их учат делать талантливыми, их учат делать нормальными, их учат делать дебилами иногда. Если неправильно они пошли не по тому пути, их сбивают, их родители хвалят. Вот ко мне приходят родители, показывают детские рисунки, ну ужасные, понимаете. Они говорят, вот наш ребенок, что ему делать? И все-таки о вашей судьбе профессиональной. Наша судьба, знаете, у каждого есть своя судьба, мы должны следовать ей и всем ее превратностям. Генри Миллер «Мудрость сердца». Я родился в Ульяновске. Я мечтал быть поваром, садовником, летчиком, а потом моряком или пиратом. Потом ехал в Одессу, потом разочаровался, потом... Я, знаете, как тот русский, который долго сопрягает, но потом быстро ездит. Я вот раздумываю, я иногда теряюсь, а потом думаю, да чего я ему не ответил, надо было ему сказать там какую-то такую вот резкую фразу и пресечь. Ну, думаешь задним умом. Вот я приехал, все-таки отучился, потом уехал в Ростов, там отучился, потом все-таки ушел в армию, потом вернулся, потом учился в институте, потом не закончил, потом уехал в Москву, и там закончил Суриковский. Но в процессе чего-то все время узнавал, что-то все время постигал в области живописи. Вот в Загорск приехал, Сергей Посад сейчас, чтобы изучать иконопись. Там вдруг решил остаться, потому что мои картины стали покупать в Москве. Ну и так вот какая-то судьба. Но тебя кто-то ведет. Нужно все-таки прислушиваться к внутреннему голосу, который тебе подсказывает, что вот надо сделать это. Он, правда, бывает обманчив, но ты должен читать знаки, которые в твоей жизни происходят. 1985 год. Никос Сафронов принял участие в международной художественной эротической выставке в Токио, и уже в 1990 году, наряду с произведениями 9 других ведущих художников разных стран, его картины вошли в книгу «Эротические фантазии», изданную во Франции. 1998 год. Присваивают титул самого светского художника. 2004 год. Международный биографический центр Кембриджа называет Никоса Сафронова лучшим международным художником и присуждает ему почетное звание «Живая легенда». 2005 год. Его имя появляется в мировой книге знаний, и за выдающийся вклад в современное искусство Никос награждается алмазом да Винчи. 2006 год. Удостоен награды Золотого ордена «Служение искусству» и золотой медали «Национальное достояние». Ну, вы работаете в самых разных жанрах. А свой, вот внутренний свой есть? Вы знаете, это же тоже внутреннее твое, как бы, волеизлияние или твой внутренний мир. Я всеяден, например, вот там, я люблю кухню разных, как бы, вот, кухонь мира, совершенно, от Мексики, от Азербайджана, скажем, или Армении до Украины, конечно, не обсуждается. И вот и также в женщинах. У меня нет таких, чтобы худые или полные, маленькие или низкие. Должна быть харизма, должна быть магия какая-то, привлекательность, что-то должно тебя зацепить, зашевелить, заставить тебя хотеть писать стихи, писать картины, ей посвящать и так далее, и так далее. И вот и в живописи тоже. Как только я начинаю работать, я устаю. И начинаю менять техники. Ну, с одной стороны, хорошо, от графики переходишь в акварель, с акварели там на масло или там на пастель, но ты все время как бы вспоминаешь, что тебя учили, обучали. Но у меня есть свой стиль, который я придумал, это Dream Vision, так сказать, в стиле импрессионистов, и это является таким моим, ну как бы, таким наиболее интересным для меня. Я всегда тянулся к этому, я изучал Тернера, английского художника, Мане, Сезанн, то есть тех экспрессионистов, которые работали в Париже, во Франции, наиболее яркие. Я Ван Гога пытался несколько раз копировать, понять смысл его. Но вот
ты создаешь свое направление на основе всех знаний, от классики и рисунка графического до тошного, до до вот цвета. А потом пришел вот к Тернеру, такой, подходишь, ничего не видно, отходишь, там замки, корабли, пароходы или поезда такие, несущие в тумане. И вот этот экспрессионизм, он как бы цветовой, такой яркий, как Моро, такой художник, он с одной стороны цветовой, может быть неправильно по графике, там у него не все точно в перспективе, но гениальный в своем вот избирательности цвета. И находишь свой стиль какой-то, что очень сложно, но используя многие техники. Никас, где-то прочитал, что Никасу Сафронову не дают покоя вечные тайны бытия. Если это так, вы знаете, ответы на какие-то из них уже нашли для себя? Вечные тайны бытия, ну, они мучают всех, испокон веков мучили всегда всех, особенно художников. Я недавно давал такой мастер-класс, готовился, правда, очень вскользь, потому что я помню Веронезе еще со школы, Паоло Веронезе. Но мне в Пушкинском музее нужно было там для детей перед телевидением отчитаться вот за Веронезе, как академик художеств. И я стал просматривать, и вот читаю критику. Ну, портретист он слабый, но колорист, может быть, даже предтеча экспрессионистов, он так умел тонко мазками делить как бы модель, и плюс еще создавать там на фоне какие-то полосатые, там какие-то пятнистые, что создавал вибрацию легкую такую, голографическую. Но портретист он слабый. И ты просматриваешь его портреты, и у него их там сотни. И действительно, может быть, пару сотен у него сделано условно, не обращая на это. Но 50-70 портретов гениальных, психологических, тонких. Вот если взять только их, даже 20, а те просто отложить в сторону, то он гениальный портретист. Вот субъективность иногда искусствоведов очень узкая. Вот он берет акцент на это, и все остальное дубасит, что это неправильно. На самом деле оно имеет свое право место быть, и он все время исследовал, все время что-то пытался сделать. Он расписывал, даже рояль расписал, орган расписал, не рояль, орган в церкви, где он расписывал стены в церкви, он расписал и орган, вот этот деревянный его панель. Вот он делал какие-то батальные сцены, он делал какие-то отдельные лица, свою жену часто очень писал. Поэтому, если отбросить какую-то часть, скажем, может быть, менее удачных на его уровне, хотя она гениальна по сравнению с сегодняшними художниками, то он просто гений, и портреты тоже. Поэтому вот бытие, оно всегда у тебя в голове, ты все время ищешь, что есть истина. Она была извечной проблемой, темой для всех, от Христа до, скажем, до всех философов, которых мы знаем. Поэтому у нас это тоже существует. Сомнения, переживания, волнения, что ты уйдешь, не выполнив какую-то часть своего долга перед человечеством за то, что Он тебе дал, Господь тебе дал талант, родители подарили тебе вот эту энергию. Вы знаете, я когда молюсь, я всегда прошу Бога, чтобы Он дал помощь и от моих родителей, ангела моего папы, мамы, которых нет, и моего брата старшего, которого нет. И когда я проверялся однажды по энергетике, мне говорят: вы знаете, у вас такое чувство, если по-простому в институте, серьезный институт, академия, там от телевидения изучали энергию мою, у вас, говорит, как будто не один, а 3 или 4 ангела над вами. Такой сгусток, таких, говорит, 10% всего в мире. Значит, их надо использовать. Не впустую, понимаете, пьянствовать, гулять, какой, мол, сильный организм. С утра до ночи пьет и еще здоров. А вот потратить на творчество, на то, что тебе суждено или дано. Я вижу, как люди восторгаются, люди как молятся, как энергетика картин в Оренбурге, начали летать шары, закрыли на ночь двери, последний день выставки должен быть, на следующий день, опечатали двери, никого нет в залах, все, ни кошка, ни мышь не проскочит.
и вдруг начинают летать шары. У меня много шаров нарисовано. Энергетика тех людей, которые на картину смотрят, восторгают, я видел, как молятся, стоят. И все это наполняется, и я молюсь, когда пишу картины. Значит, что-то делается правильно, хорошее, и это хорошее нужно приумножить и оставить потомкам. 2002 год. Никос Сафронов награжден орденом Святой Анны второй степени. 2006 год. Патриарх Московский и всея Руси Алексий II награждает Николая Сафронова орденом Русской Православной Церкви преподобного Серафима Саровского. 2009 год. За вклад в развитие изобразительного искусства получил ежегодную международную премию «Персона» 2008 года. 2011 год. Российская академия художеств, академиком которой является Никос Сафронов, награждает его золотой медалью. Ну, я понимаю, что вы человек глубоко верующий, вы построили храм в честь своей мамы, да? У вас много наград православной церкви. И слышал о том, что вы мечтаете вернуть статус православной державы России. Ну, как на мой взгляд, сегодня это бы вернуть очень многим странам, не только России. Вы считаете, это реальная мечта сегодня? Вы знаете, это реально, конечно, если каждый из нас возьмется. Я не могу сказать, что я глубоко верующий. Конечно, я верующий, естественно, я из рода православных священников, много поколений, по отцу и по маме тоже у меня были очень глубоко верующие. Но здесь как бы просто я построил, естественно, я не считаю себя таким вот ортодоксальным верующим, который постится там, не совершает каких-то проступков. Ну, вера ведь не в этом только. Да, понятно, но я прощаю себя, все время оправдываю, что я же путешественник, поэтому ем, когда нельзя есть вот какие-то продукты. Но внутренне я все-таки духовный человек, и я чувствую, когда я молюсь, что мне это как-то помогает. И духовный статус – это мы с вами, понимаете? Это вот мы сейчас сказали, к нам присоединилось 10. Есть сомневающиеся люди на пути, на развилине, по какому пути идти. Вот одна девушка, говорю, женщина, узнала, что ее сын в секте сатанистов. Вот такая секта какая-то. И он притащил их уже домой, и просто заполонили квартиру двухкомнатную. Мама в ужасе идет к священнику, он говорит, вам нужна Казанская Божья Матерь. И ей почему-то причудилось, или во сне она, как говорит, увидела, что пишу я ее я. А я настолько занятый человек, но она меня умоляет, чтобы я написал икону. А иконы я пишу иногда, но сейчас реже и реже, потому что не хватает времени. Раньше я просто их изучал для понятия, как работать с темперой и иконописью, как традиционной русской живописью, православной. Но я внял ее молитвам, просьбам. И я написал икону Казанской Божьей Матери и пошел освещать. Вот я освещаю искренне. В 11 часов у своей церкви в воскресенье на Успенском Рашке, в воскресенье славущих. И в это время, в 11 часов, ровно он приходит и говорит, мама, я ухожу от них, я буду верить в Бога, в единого, я буду ходить в церковь. Что это такое? Случайность, не случайность. Ей приснилось, она попросила, я поверил, начал писать, я освещаю. Оно, значит, на тонком плане мы понимаем, вдруг нам что-то причудилось, вдруг мы увидели двойника, и потом жди как бы беды или наоборот. Там что-то произошло, там летающие шары в музее, какие-то видения. Оно работает, оно проявляется иногда, и мы же очень примитивные, понимаете, слух кое-какой по сравнению с теми животными, зрение кое-какое по сравнению с орлом, там нюх и так далее, и так далее, и так далее. Но все это в какой-то момент проявляется, потому что оно сидит внутри, в глубине. И там человек ударил кирпичом, вдруг он на 6 языках начинает говорить или начинает видеть организм другого. Значит, в человеке заложен огромный потенциал, что мы используем там 5% своих возможностей, но оно дремлет и никогда и не проснется. Но иногда что-то проявляется неожиданно. У меня такой есть приятель, он приехал в город, Кисловодск, первый раз в жизни, а он расстался, ну скажем, папа их бросил, скажем, когда ему было 3 года, там 2 года.
И он никогда не был в Кисловодске. Папа не мог ему даже рассказать. Но он знал, что в этом здании находится то-то, то-то. За этим зданием находится другое здание, такое-то, такое-то. Папа там жил много лет. И вот в генах это передалось. Передаются пороки, передаются недостатки. Но если мы находим тот путь, который нам нужен, творческий или духовный, или мы меняемся. И наша аура или наша как бы судьба меняется в силу каких-то обстоятельств, которые тоже можно назвать роком или, скажем, Божьим промыслом, когда нас наводит, чтобы исправить все ошибки или наоборот. Понимаете, тебе дается шанс, я один раз попал в аварию, мне дали второй шанс, я второй раз попал в аварию, мне дали третий шанс, я третий раз попал. И все как бы ангел-хранитель спасает. Машина вдребезги списывается. Я нормальный. Вот это удивительно, но нельзя тоже злоупотреблять. На самом деле надо еще и самому быть человеком, и сохранять вот эту и память генную, и менять в своей жизни что-то, чтобы это приносило тебе удобство, но и другим пользу. Вот, кстати, о человеке Никосе Сафронове. Ну, вы более 30 лет участвуете в самых известных выставках. У вас множество наград, званий, призов, можно их долго перечислять. Вот. Тот же Dream Vision, насколько я знаю, позволил вам стать персоналией книги рекордов Гиннесса. Ну, российская, да. Да. А есть вот среди них то, что особенно греет душу вам, по-человечески? Вы знаете, ну, удачная есть работа, неудачная. Есть случайная работа, как бы случайная, хотя они наработаны, как у Менделеева, не случайно, там, или там у Эйнштейна, теория относительности. Все как бы оно живет с тобой, но иногда вот что-то происходит, ты отдал, подарил работу, а потом жалеешь, вот надо было ее оставить, она такая, уже большой энергии такой не будет, случайной такой вот ситуации не возникнет. Я не могу сказать, что я доволен работами, а я всегда думаю, что это надо доделать. Вот, кстати, об этом, если можно, последний вопрос. Вы говорили о том, что если что-то неудачно, вы работу выполните. Такое часто бывает? Да, раньше не было, а сейчас я все-таки стараюсь, как Гоголь, второй том души мертвых уничтожить. Пусть мучаются потом, зря, не зря. У меня, правда, есть случай, есть такой у меня приятель один, вот, и он пришел ко мне много лет назад, а у меня в коридоре на выброс картины. И он говорит: Никос, а что там у тебя такое? Вот. Я говорю: да это я на выброс, старые работы. Он говорит: а можно я заберу пару работ? А я говорю: да забери. Он забрал. Сейчас, говорит, у меня есть Никос, Марусев такой есть, Олег. У меня есть Никос ранний, лучший период. Для него это. Но я считаю, что все-таки надо какие-то вещи убирать. Какие-то, может быть, ты думаешь, что они плохие, а потом оказывается не так уж и плохо. Мертвые души, может, и надо было оставить, но мои работы какие-то надо все-таки уничтожать. Спасибо. Никос, спасибо вам большое за разговор. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.